Область переходить на спеціальний режим життєдіяльності. Безпека і обороноздатність Дніпропетровщини є на сьогодні ключовим пріоритетом. Так прокоментував результати засідання оперативного штабу заступник губернатора Святослав Олійник. Всі знають, що різко ухудшилася обстановка в Донецькій і Луганській областях. Зараз в больницях Дніпропетровського міста і області в общій сложності знаходиться более 400 ранених, з яких свыше 220 человек поступило тільки за последнюю неделю. У нас также очень нехорошее количество погибших. Сейчас уже около 50 человек только видим мы по Днепропетровской области. Это не из числа жителей области, это из числа разных областей, разных воинских частей и военных формирований. Но в то же самое время мы видим, какие огромные потери сейчас происходят на фронтах в соседних областях. В пятницу премьер-министр провел селекторное совещание с губернаторами и нацелил на то, что необходимо принимать сейчас радикальные экстренные меры по антитеррористическим мероприятиям внутри, скажем, контролируемых Украины областей, в частности, Невропетровская область это прифронтовая область. Поэтому вчера мы собрали в заседание штаба территориальной обороны. Там были все руководители силовых структур. И мы в рамках этого штаба приняли ряд решений направленных на повышение уровня общественной безопасности, что означает особый статус. Это означает, что областные власти определяют главный приоритет работы всех ветвей исполнительной и местной власти как обеспечение коллективной безопасности и безопасности граждан. Это главный приоритет на сегодняшний день публичному оприлюдненню підлягає лише части на серед них завдання силовим структурам, а також заходи на посилення пыльности населення. Проходить полная инвентаризация всех объектов жизнеобеспечения. Э, таких объектов на самом деле сотни. Э, по каждому объекту составляется паспорт охраны объекта и закрепляется ответственное ведомство. Этот пункт мероприятий в большей степени касается специальных силовых подразделений, национальной гвардии, спецподразделений МВД, а также ведомственной охраны, но в то же самое время Большое количество таких объектов жизненно важных находится на территории частных предприятий, где будет осуществлен специальный режим мониторинга силами Службы безопасности Украины относительно того, насколько эти объекты надежно защищены и кто отвечает за э, эту э, охрану. Речь идет о мониторинге жизненно важных объектов, объектов жизнеобеспечения, от водоканалов, заканчивая химическими производствами. Это что касается объектов, что касается населения будет проведена в ближайшие недели массированная разъяснительная работа, потому что ни в одной стране мира невозможно эффективно бороться с предотвращениями террористических актов без участия гражданского населения. Мы будем обращаться к населению для того, чтобы люди повысили свою бдительность. Уже мы сейчас распространяем дополнительно опять все телефоны горячих линий МВД, СБУ, горячую линию администрации для того, чтобы при выявлении подозрительных лиц, подозрительных предметов люди могли сообщить в компетентные органы и соответствующие мобильные группы, которые уже сформированы в числе, включая в себя взрывотехников при УВД, чтобы они могли отреагировать оперативно на поступающие сигналы. Кроме того, мы будем просить населения проявить инициативу в том, чтобы. Те подвальные помещения, которые находятся вблизи их места жительства, они официально не являются помещениями гражданской обороны, но в то же самое время сегодня было бы неплохо, чтобы люди прошлись во все свои подвалы, жилых домов, независимо от того, что там находится, может быть, приватизированные какие-то помещения и так далее, нужно посмотреть в принципе готовность таких подвальных помещений для того, чтобы люди могли знать, где можно укрываться в случае возможной террористической угрозы. Задание на найближчі дни ⁇ звести в единый центр уси системы видеоспостережения в области. И таким образом мы хотим в наших основных крупных городах и областном центре создать систему тотального видеоконтроля с длительным сроком хранения информации, для того, чтобы предотвратить и, не дай бог, что случится, выявить и быстро обезвредить те элементы, которые сегодня направлены на угрозу жизни и угрозу населению. Поэтому сейчас нужно чуть-чуть всем сгруппироваться, всем дружно понять и понять вот эту коллективную задачу. Коллективную безопасность обеспечим, будет дальше все нормально. Вылечим раненых, построим там инфраструктуру и так далее. Но первым делом нужно обеспечить безопасность области.